Че, ребят, привет. Вот пришлось сделать ось эксцентрика. Давно у меня ролик не выходил. Вот видите, на 3 миллиметра смещение. Вот эту ось с этой, видите. Чтобы получить 3 миллиметра, где-то 4,3 надо подложку под кулачок подложить. Вот. Сейчас я пока делаю вот эту сторону. Вот. На 58 протачиваю и 40H7 до 2 минус 2,5 сотки. Написано сталь 20 вроде бы. Скользящие 40.
Видишь, 4 миллиметра пластик. Понял. Одностороннюю точку взяли. Вот у меня 3 миллиметра вот это, с этой получается смещение. Вот это скачет тележка. Ну что было, чтобы не избавиться? Добавится красиво. Вот вы сами придумали сделать. Вот остался резину нарезать. И вот здесь вот расстояние. С этой стороны 8, а здесь 5. Вот разница 3 миллиметра. Вот как раз 3 миллиметра у меня будет этот эксцентрик. Вот на этом все. Пока. Нет, ты вот это. Держи вот, на трех держишь. Вот, ребят, смотрите, Смотрел, чтобы ездит. по осевой, по диагонали она не играла, а на 4 точки упиралась. Вот поэтому вот это вот он сейчас собирает, который я точил, эти как их, очки, эксцентрик. Эти 3 стороны упирают, а это и регулирует уже, чтобы она не болталась. И все, очень просто. Ну, давайте пока.